Более 2 миллиардов рублей Югра получит на реконструкцию и строительство мостов и путепроводов. Масштабные работы пройдут в рамках федерального проекта «Региональная и местная дорожная сеть», нацпроекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». В округе предстоит привести в нормативное состояние 1200 погодных метров мостов и путепроводов. На эти цели округ получит 2 миллиарда 200 миллионов рублей. Всего до 2024 года регионам из федерального бюджета направят более 200 миллиардов рублей.